смотримся, что у нас тут пришло? А у нас тут генератор, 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 генератор Тата, генератор Тата, хорошо. А что у нас тут поплавалось? У нас тут что поплавалось. А что у нас поплавалось? Вам зараз дивиться. Так. У нас поплавалась, у нас поплавалась проводка. А что у нас поплавалась проводка? Поплавалась у нас проводка. Да. Сейчас. Сейчас. Хай йде, Ой, хай заходить. Видно, таке пальці не став на це на руки. На руки я набуду вожу. Да. Так. Коротше, генератор, з виду я зверху дивлюся. Зверху. Зверху він цілий, не, не згорівший. От провода поплавались. Провода поплавались. Провода поплавались. У мене такого, звісно, не було. Ого! Але... Але ми дивимося. Знаєш, зелений провод... Зелений провод, так би маса. Його тут проводиться, Це, кстаті, Видно мене на камеру? Вот это все делают дятлы. Минусовый провод выводят возле фазового через стеклоизоляцию. Объясняю интернету. Так делать не можно. По-русски. Так делать категорически нельзя. Почему? эта фаза находится постоянно в горячем состоянии. Под магнитом. Изначально этот генератор должен остуживаться принудительно воздухом. На магните есть четыре отверстия, где крепится крыльчатка. Так вот, когда этот провод у нас находит минус, минусовый, находится возле фазы, он у нас может просто-напросто приклеиться и вплоть до того, что и... Ну тут Сейчас секундочку, секундочку, секундочку. Ну вот, последствия. Это не CDI, плохое зажигание, а это немножечко недоработка принципиальной схемы. Ну, вы видели хотя бы раз за 7 лет, чтобы у меня было хоть, хоть раз подобное. При аккумуляторе, при использовании аккумулятора такое случается чаще, без аккумулятора такое не случается никогда. Будем разбираться, но предварительно предварительный осмотр показал, что э, прям генератор, прям генератор, вы, в фазы, в перемотке вроде бы не нуждается, а искров... Сейчас мы... вот, ну, искровая катушка, она просто вот находится в коротком, просто минусовый провод соединился с плюсовым получилось короткое то есть высоковольная катушка может быть абсолютно не сгоревшая и э, может генератор быть абсолютно нормальным в нормальном состоянии кстати по железу видно генератор э, классный железо классное изолятор классный обмотки нормальные да? Об, обмотки обмотки ну э, провод слишком тоненький для такого генератора слишком провод тоненький, но неправильный монтаж. Провод, вот провод должен припаиваться, заходить, вот через планшайбу. Он не должен касаться нигде медной обмотки, вообще нигде. Если на скутере такое прокатывает, на Яве такое делать категорически нельзя. Дальше будем разбираться.